Хочешь, покажу то место, где 90% отделочников не справляются со своей работой. Пойдем покажу. Смотри, это бамбуковая панель, как идеально она сделана. Здесь профиль 13 мм, сам бамбук 6 мм. И как отделочникам приходилось все это выводить в одну плоскость, миллиметр в миллиметр. Посмотри на углы на откосах. Они зафрезерованы, завернуты, сделаны абсолютно без швов. Какая тонкая, какая идеальная работа здесь произведена ребятами. И вот эту работу только могут делать самые лучшие профессионалы, лучшие специалисты, которые работают в нашей компании.